Ты меня называла пыль слона. А оба и мы пара. Вам понятно, ребят? Вам понятно, спрашиваю? Тебе, Ямато, понятно, блядь? Тебе, блядь, ты. Азиатка стрёмная, блядь. Я с тобой разберусь, блядь, ты. Мутант. Ну там Склискус выёбывается что-то, блядь. Склискус, дети. Склискус, ты чё, охуел, блядь? Мы с тобой поговорим. Понятно тебе? Повернись лицом, если тебе понятно, а потом жопа, если непонятно. Ну, на секунду, чтобы мы понимали, что ты с нас слышишь. Повернись лицом. О! Все, вижу, понимаешь. Ты как называешься? Слона! Ты меня называла! Откуда у слона пыль? Что? Здорово. Что? Откуда у слона пыль? А... Потому что это пыль носка. Это пыль носка. Ты играл за этого? За... Бибопа и Бобопа. Мой мелкого. Мой мелкого играл, блядь? О, смотри, у этого Склискуса значок пятерочки, блядь, на плече. Ты что, блядь, нахуй из магазина сбежал? Иди на кассу. Ну, это типичный продукт пятерочка. Нахуй ты себе приклеил, блядь, две подошвы на лицо, а? Пятерочки нет продукт. Короче, смотри, пыль. Игра за мой мелкого, ты. Да идите нахуй. Что значит иди нахуй? Мы тебе игру тащить будем. Слушай нас. Тогда оставайся. Отлично. Слушай меня, спрашиваю тебя. Слушай меня, блядь, извини. Знаешь обилку у мой мелкого? Играл за мой мелкого? За Крила играл, блядь?